Театр начинается с вешалки, а футбол с фанатов Сложно представить футбольный матч без ликующей толпы на трибунах. Танцующих, возмущенных и радостных болельщиков, ведь только к мнению лучше всех разбирается в футболе. Здравствуйте, с вами я, Алина Черная, и сегодня точка отрыва болеет за наших. Футбол! Что должен знать каждый болельщик? Каждый болельщик должен знать состав своей команды. Счет, историю зарядки. игроков и всяких такое. Во-первых, должен знать, как называется его любимая команда. Я думаю, должен знать, где находится стадион своей любимой команды. Также, что у нее черно-белые цвета. Ну и в идеале, конечно, почти всех игроков команды. Чем отличается фанат от болельщика? Фанат это ультра, а болельщик это который который сидит с пивом на стадионе. Вот я болельщик. I'm ну что ж, пришло время и точки отрыва оторваться более за наших, а помогут нам в этом Ультразари Луганск. захватила наши глаза, наши мысли. Если ты ни разу не был на футбольном матче, ты не знаешь, что такое настоящий футбол, ведь только здесь, на стадионе, ты можешь почувствовать атмосферу футбола, получить нереальный заряд спортивной энергии и взрыв эмоций. За город! вы попали в ряды ультрасов Зари Луганск? Ну, первый раз я попал сюда случайно, потом мне здесь понравилось и стал приходить постоянно. Просто очень. Пришел на сектор и начал поддерживать команду вместе со всеми. Пришел посмотреть футбол с родителями, резко сходил на седьмой сектор, посмотрел, прыгают фанаты. Был еще малой как-то все, так интересно. Потом потихоньку вошел во вкус, начал ездить по городам. часто вы бываете на выездных матчах? Постоянно. Mm -hmm. Настолько максимально, насколько это возможно. Немного, но езжу. По возможности, конечно, бываю. Стараюсь не пропускать. Ребят, Уральская заряд! Уральская заряд! Заряд! Что лично вам дает нахождение на трибунах? Положительные эмоции, кучу классных друзей, поддержка. Это дает мне множество друзей, множество возможностей путешествовать, познавать нашу страну, мир, заниматься спортом. Какие речевки вы можете сейчас нам продемонстрировать? Заярова! На стадионе время летит незаметно. Матч окончен, энергия, эмоции зашкаливает. Всего 90 минут нереально крутых ощущений. Я уже не просто болельщик, а настоящий футбольный фанат. С вами была Точка Отрыва и я, Алина Черно-Белая. Отрывайся вместе с нами, болей за наших.